Смотри видео. А дай мне деньги. Можно что-нибудь поймать. Иди с мамой, иначе будешь чистить диван. Да, иди быстро. Ну и что ты? Она его съела. Она его съела. А я пошла. А я бегу там. Больше покажи крутень. Больше покажи крутень. Двигайся, Вика. Вика! Каждый день. Что долго будет? Да, молодец.